Всем привет! Конец весны. Давайте посмотрим на отношения. Все-таки у нас лето, и насколько в унисон у вас стучатся ваши мысли и желания. Три будет варианта. И посмотрим все же, как у вас сходят мысли, совпадают ли желания. И вообще, что в перспективе, грубо говоря. Вот. Будем смотреть примерно, конечно же, по общей ситуации. И некоторые решат, его ли это расклад или нет. Ну, поехали. Первый вариант. Буду раскладывать вообще все по полочкам. Слева будет дамочка, справа будет наш мужчина. Буду использовать вообще разные колоды, разные. Сразу не охватить формат, посмотрим. Слева женщина, справа мужчина. И посмотрим, насколько в унисон у вас тут все происходит. Будем все клеточки души вас открывать. Ну и потом в итоге, что у нас за ситуация? Или это вспышка новых отношений, или это начало отношений, или это вообще вот, ну да, это вот начало. Это вспышка, это любовь, это страсть, это тепло, это романтика. Ну, интересно. Женщина. Ну, женщина-колдунья. Интересно, околдовала, что ли, его? Так, женщина, конечно, более открыта, а мужчина какой-то, может быть, даже более зрелый, постарше. Он тут все взвешивает, принимает все за и против. А может быть, даже какой-то растерянный мальчик. А может быть, просто постарше. У женщины тоже, видите, она мудрая. Она, может быть, даже была замужем. И у нее проблемы есть. Я думаю, эта женщина была замужем. У этого как бы растерянность тоже. Тоже видно какой-то опыт. И у девушки тоже, в принципе, груз за плечами. Но они встретились. Что сердце-то говорит? Женщина хочет лучшего. Надеется, что в конце концов из всех кавалеров этот настоящий. А этот своим недоверием, слежкой, он наблюдатель. Он наблюдает еще, не доверяет. У него закончился какой-то определенный этап в жизни. А женщина надеется, что из всех этих мужиков этот будет стоящий. Что же у нас по сексу, и если он мужчина присматривается. Мужчина присматривается. А у женщины уже все тут накал полный. И она готова пойти даже на самое тяжкое. Ну, имеется в виду прогнуться. Мужчина весь в страхах.
у него какие-то перемены. Так, что мы дальше посмотрим. Ну, страхи-то страхами. Так, а что у нас будет там с интимом? Тут, похоже, стадия куколки, еще вот такой вот отношений. Помним, да, слева женщина, справа мужчина. Женщина соблазняет, конечно, мужчину. И чувствует себя сильнее, что ли, как сказать, опытнее. Или более нагло, что ли, вот так может быть. Но мужчина не промах, конечно. Мужчина тоже сексуальный. Не так-то все просто. То есть встретились два интересных человека. Дьявол и искусительница. Ну, вот отсюда, наверное, вот вспышка. Вот эта вспышка, вот это всего. Интересно. Так, ну что, по судьбе ли эти люди встретились-то? По судьбе ли они? Берут они свои тут страхи, недоверие. Ну, женщина, конечно, более практична. Так, поехали. Женщине надо много чего переосмыслить, очень много. Видно, или развод еще у нее идет, ну что-то у нее тут ломается. И видно вот эти проблемы. Она еще будет решать, у нее еще критическая пока ситуация. А мужчина уже, скажем, уже все. Он уже пошел в новое. Он уже ищет новой любви, новых отношений. А у женщины пока еще много чего придется перелопатить, потому что прям по судьбе или нет, еще прям стабильно сказать еще прям сейчас мы пока не можем, потому что еще нужно ждать какое-то время. Во всяком случае, еще женщина должна решить какие-то проблемы в своем быту. Так. Как эта парочка у нас будет приносить пользу? У нас эта парочка будет приносить пользу друг другу, дополнять друг друга, помогать. Тут, получается, женщина у нас немного... У нее проблемы. Так, ладно. Карте место. Ну, мужчина будет все равно в корне, он все здесь за и против, и будет в корне менять. И он будет, это даже неожиданно для себя, он будет действовать. Вы знаете, может, даже будет предложение брака. С другой стороны, не дай бог, конечно, женщины будут возвращать. Вот что может произойти. Женщину будут возвращать обратно в брак. А мужчина, в принципе, уже все, он горы ломает. Ну что, итоги или совет карт? Политика. Ну, это и нашим, и вашим. То есть это игра. Это игра жизни. Пока еще неизвестно, что будет окончательно, но сейчас это игра. Это и любовь, и проблемы, и ломки,
переход в новую жизнь, все что угодно. Вот такой первый расклад у нас получился. Убирать тут не буду по картам. Сейчас вот это главное мне разобрать. А это я так соберу. Вот такой у нас первый раскладик получился. Вроде люди встретились, но еще им придется пережить. Ой, как много. Второй вариант. Вариант номер 2. Надо место побольше. Вы просто слушайте, если карт не видите, и доверяйте мне. Короче, сейчас смотрим общее состояние. Я попробую сразу не вкладывать. Общее состояние. И кто-то поймет, что это за парочка у нас тут. Чье это? Гадание прилетело. И будем по ходу пьесы все идти. Ну, ситуация-то вообще очень хорошая. Люди встретились, наслаждаются жизнью. Мужчина такой очень расположенный к себе. Красавчик. Так, это для кого угодно может попасть. Так, помним, слева девушка, справа мужчина. Так, о чем мыслишки гуляют у этих парочки? Слева девочка, справа мужчина. Ну, женщина здесь более такая женственная, сияющая такая вообще. Она восторгается вот этим вот мужчиной, красавчиком. Ну, он ей очень нравится. Она ловит удовольствие. Мужчина, конечно, более такой надменный, такой, скажем, расчетливый. Ну и терпеливее. Он что-то ждет. Ждет каких-то изменений. Что сердечко говорит? А что сердечко говорит в этой парочке? Девушка, мальчик. Девушка, мальчик. Что сердечко-то говорит? Ну, он ее, господи, у него, видно, обалденная харизма. Он ее просто вообще по-детски тянет. Ну, все равно какое-то странное чувство, все еще и в деньгах что-то тут все. Она чувствует дьявола, ему нужен секс и деньги. Может быть, даже так. А мужчина-то наш страдалец, между прочим. Что-то у него произошло. А может быть, знаете, у него просто что-то осталось. Может, из-за этого злится женщина, что у него какие-то долги. Что он еще что-то не доделал. А что в интимном сфере? Что у нас тут интима? Откроем, что у нас тут. Какие мыслишки блуждают в интиме?
Ну, женщина тоже, у нее страсти кипят. Хочет окунуться в свои желания. Ну, конечно, женщина роль играет мягкую такую девушку. Мужчина более конкретный в сексе. Ну, не сказать, что он там стоит с плеткой садомаза. Ну, он романтик. Любит фантазировать. Очень любит фантазировать. А девушка хочет окунуться в лоно любви. Так, ну что у нас на уровне быта будет тут? Сойдутся они тут без проблем? Или еще все-таки будут решать? Девушка тут вызов какой-то, чисто вызов, видно, своей жизни. Что она хочет преодолеть препятствия, и у нее, она действует, это реальность, она чувствует, что ей не очень-то все легко, ей придется добиваться. А мужчина немного подустал. Че это он такой подуставший? На выборах, потому что постоянно выборы. Ну, и давайте посмотрим, что вообще вот итог или совет. Итог или совет. Ну, надо бороться, конечно. Бороться за свою жизнь, за свое счастье и за свое солнце под небом. Ну, вот так. Всем удачи, пока-пока.